Мы вас приветствуем, друзья. Здравствуйте, здравствуйте. Ну что же, бдения закончились. У Соловьева работа без перерыва. Да ладно, слушай, что такое? А кому-то же кажется, что это не мешки ворочать. Точно, да. Мне всегда хотелось, чтобы эти моменты, эти люди хотя бы чуть-чуть попробовали. Я Ну, просто так, ради интереса. первым делом, когда проснулась, посмотрела, когда последний раз в Твиттере был Соловьев, поняла, что, понятно, недолго. Потом в переговорнике поняла, что Соловьев, видимо, не спал совсем. Ну, вышли мы в эфир в 17, где-то 50, 17:55, а ушли из эфира в 2:30 утра. Жуть. Нормально. Это такие дни, наоборот, для журналиста это крайне интересно. Проблема в другом. То есть это то, что... Мне, честно, я вчера слушал нашего замечательного коллегу Дмитрия Куликова, который очень правильно формулировал вопрос. Он анализировал интервью, которое Владимир Владимирович Путин дал Чарли Роузу, и говорит, что ощущение было, что Путин беседовал с каким-то желтым журналистом. Потому что вопросы были. Ну, представляете, вчера ожидание, да, весь вечер. Встреча между президентом Российской Федерации и Соединенных Штатов Америки. Встреча тяжелейшая. Ну, просто тяжелейшая. Вместо 55 минут они говорили 1,5 часа. Вы, если смотрели, то не могли не заметить, что Путин вышел очень сосредоточенным. То есть ясно, что это была тяжелейшая беседа. Очевидно, что стороны своей позиции изложили предельно жестко, предельно четко, предельно ясно. И вряд ли было бы справедливым рассчитывать на прорыв. При этом, если теоретически хоть какое-то возможно движение в сторону друг друга в вопросах урегулирования сирийского, то по Украине, конечно, просто нет даже переговорной позиции. Точек нет для смягчения позиции. То есть есть лобовое столкновение и взаимное принципиальное непонимание. И, конечно, несмотря на бездарнейшие вопросы кремлевского пула, мне, вот, честно говоря, мне хотелось просто этих людей... Вот знаешь, я 8 часов работаю. Мы все ждем, что вот сейчас выйдет президент и ответит на вопрос. Выходит президент, ему задают вопросы, возникает вопрос, кто эти люди? Когда главный вопрос, который интересует, Владимир Ильич, как у вас прошла встреча с Бараком Обамой, правильно? Удалось что-то договориться. Вопрос, как вам Нью-Йорк? Твою мать, кого волнует, как Нью-Йорк? Ну, какой Нью-Йорк? Ты видишь президента, ты понимаешь, он Нью-Йорка не видел. Ты знаешь его распорядок. Он приземлился, прилетел, приехал, выступил. После этого, как вам Нью-Йорк? Вау! И это спрашивает человек, который в кремлевском пуле дольше, чем Путин находится. Потом начинается вендетта. Вот я всегда задаю под кого волнует, какие вопросы ты когда задаешь. Ну что это за какая-то гребаная ярмарка тщеславия? А вот как так получилось, то, что вы чокнулись с Обамой, а Пан Ги Мун куда-то делся? Ну вообще уже, очнитесь. Ну вы люди, которые занимаются журналистикой, вы люди, которые находитесь рядом с вершителями судеб мира. Ну вот сейчас реалистично, да, собрались все те, от кого зависит судьба мира на Генеральной Ассамблее ООН. Основные политические игроки. Ваши вопросы, это семечек наберите. Вот, то есть, если это журналисты, тогда я не понимаю, кого. Вот можно просто таких журналистов набрать из кого угодно. Вот просто к бабкам подойти на улице, и они задают вопросы лучше. У меня, извините, я не прав? Главное, какой-то игривый тон, какая-то самовлюбленность. Вот такой, вот смотрите, я и Путин. О чем это все? То есть просто, неужели в головах вообще ничего нет? И так, по сути, если посмотреть, никто и не задал основных вопросов, да? Но основных вопросов не задали. То есть Путину самому там пришлось их разъяснять. Так же невозможно. В конечном итоге, люди же ждут ответов. Мы стоим на пороге крупнейших международных конфликтов, которые вообще непонятно куда выйдут и к чему приведут. Один из них не крупнейший пока, но у нашей границы, но он может стать таковым.
Ну, конечно, очень смешные ответы по поводу Порошенко и его демарша. Но Порошенко-то сам по себе никого не волнует. Но он так, предмет анекдотов. Ну, а Путин выступил с, де-факто программной речью. Четко, конкретно. У вас Обама выступил с длиннющей программной речью. У вас выступил Си Цзиньпин. Ну, происходят какие-то важнейшие моменты. То есть страны заявляют свои позиции в другом мире. Вдруг бах, уровень какой-то вот лакеев и кухни. Вот лакеи из кухни задают фамильярные вопросы барину. Ну, ребят, ну нельзя же, ну есть же профессия. Ну просто, ну есть же профессия, ну так же нельзя. Ань, прости, пожалуйста, я вот... Да нет, здесь с вами сложно не согласиться, конечно. Да, я понимаю, что там... Знаете, мне говорят, ну как же так, есть корпоративность. Какая корпоративность? У журналиста корпоративность – это не обмануть ожидания его аудитории. Ты для них работаешь. А не защищаешь людей, которые вот оказались рядом с Путиным и такой шанс не используют. При этом я смотрю, как это работали наши корреспонденты. Ну, фантастически отработали. Да? Вот ему вводили же в эфир и Христенко, и Богданова, и особенно там Олечка Скобеева. Но вот они стремились, они собирали материал по крохам. Да? Вот они в прямом режиме, вот и в эфире, в режиме прямого эфира, они верстали эти сюжеты, они их выдали. Ну, то есть они еще проделали бешеный объем работы. Тут прилетает кремлевский пол и нате. А вот, Владимир Владимирович, как вам Нью-Йорк? Ну, что спросили, а вот вы это 1,5 часа, что ели, Владимир Владимирович? Ну, интересно же. Ну, а что вы ели с Бараком Обамой? Зла не хватает. Вот просто не хватает зла. Кстати, вы вчера, я не знаю, смотрели, не смотрели, слушали или не слушали, но очень все непросто. Складывается тяжелейшее, вот то, с каким скрипом движется мир. При этом вчера произошло два, исторических события. Но одно из них, это, конечно, начало Генеральной Ассамблеи ООН, 70-й, юбилейный. А второе, это то, что НАСА заявило, что раскрыта тайна Марса. Ты слышала? Да. Они нашли жидкую воду на Марсе. То есть реально уровень этого открытия, нам еще тяжело осознать. Но это полностью меняет концепцию Марса. То есть, это обозначает по логике, что есть ли жизнь на Марсе, ответ да. Вопрос там какая, что, чего, но наличие воды это уже практически, я, вежливо говоря, в своей жизни встречал много марсиан. То есть людей точно не от мира сего. Не, людей точно не от мира сего. То есть никакого другого объяснения. Иногда мне кажется, что еще большинство из них сходятся в кремлевском пуле. Я думал, что самая известная марсианка — это исполнительница эстрадная. Да, наверное, так тоже можно сказать. Ой. Не понимаю этого всего. Вот просто не понимаю этого всего. Посмотрите, да, сейчас талибы заняли город на границе с Таджикистаном крупный. Вчера это произошло. А это уже все, считай, они вышли к нашим границам. Ты понимаешь, да, что произойдет, если там в Таджикистане случится то, что может случиться. То есть война с радикальным исламом, она уже стучится в наши двери. Размер этого бедствия может быть самый страшный. Не отсидеться. И страны, которые это осознают, они бьют тревогу. А кто-то, он находится в домике. Для Соединенных Штатов это наплевать. Владимир, просто обалдел от настолько дебильных вопросов после встречи президента. Спасибо за эфир, Сатановский лучший. Я больше другого не мог понять. Они бы еще про телефон спросили. Точно, вот меня достала эта история о том, что кто позвонил Путину.
Путину на подносе приносят телефон, и он по нему говорит, что же он сказал? Вау! Ну, что это такое? Очень любопытно. Тексты, конечно, и Назарбаева, очень любопытно текст Лукашенко, очень любопытно текст китайского руководителя, но их не услышали. У нас вообще такое ощущение, что на это внимание не обратили. А Назарбаев предложил вплоть до того, чтобы перенести столицу ООН в Азию. Потому что Азия – это страна, Азия – это континент, который сейчас является наиболее динамичным, и внимание должно быть там. Интересно, что это не первое предложение перенести. Раньше с таким же предложением обращался лидер ливийской джамахирии Муаммар Каддафи, который говорит, ну, смотрите, все сидите сонные, вам этот перелет тяжело дался. Чем мы летаем в Америку? А вы понимаете, кстати, сам принцип, почему почему вообще в Америке штаб-квартира? Почему? А для того, чтобы не дать возможности Соединенным Штатам выйти из Организации Объединенных Наций, как это произошло с Лигой наций. То есть так, привязать их к ООН. Интересно. А знаешь, почему бразильский президент выступал первый? Почему? Потому что во время первого заседания ООН никто не решался взять слово, и первый, кто взял слово, была Бразилия. С этого момента это стало традицией. Очень интересный факт. Много вообще интереснейших фактов относительно того, вот, что такое ООН, как создавалось ООН, на каких основах создавалось ООН. И то, что сейчас происходит, это, конечно, тоже очень важно. Вот они говорят, давайте реформировать ООН. Давайте, ну как? Вот что такое реформирование ООН? Ну и действительно, давайте посмотрим, да, Совбез ООН или все прочее. Ведь если, не дай бог, не будет права вето, не будет ООН вообще. Потому что право вето заставляет стороны договариваться, как бы непримиримыми ни казались позиции. И де-факто первые, кто нарушили сами принципы ООН, это был кто? Я уже не беру время, когда Советский Союз там вторгся в Афганистан, Америка вторглась до этого во Вьетнам. То есть ясно, что это было без всякого одобрения Совета Безопасности ООН. Но когда уже мы говорим после распада Советского Союза, то первые, конечно, были американцы, которые создали коалицию в ход решения Совбеза ООН по нападению на Ирак. Это же коалиция была. То есть Совбез ООН уже не давал никакого разрешения. Если посмотреть, то в своей речи Барак Обама вообще же ничего, то есть для него ООН нет. То есть Барак Обама не говорит ни о каких ценностях. Слушайте, вот вы люди умные, утро раннее, но уже привыкли у нас с утра, чтобы были грамотные разговоры. Вот задайте себе вопрос, а люди вообще во всем мире одинаковые? Ну, есть же самый простой вопрос. Люди во всем мире одинаковые, то, из чего исходит Барак Обама, то, что все люди, в принципе, одинаковые. И они все хотят одного и того же, так? И для них всех есть какие-то общие замечательные ценности. А дальше, когда мы начинаем перечислять эти ценности, выясняется, что... Ну, вот, например, для вас является ценностью право гомосексуалистов на создание своей семьи. Я не говорю, хорошо, это плохо. Я вообще не даю этому никакой нравственно-этической оценки. Но для вас это является той ценностью, за которую вы готовы положить свою жизнь. И выясняется, что вдруг, что Барак Обама говорит все время о том, что все люди одинаковые. Но я точно знаю, в какой момент и кому казалось, что все люди не просто одинаковые, а кирпичики, из которых можно построить башню. И как звали этого человека. Кстати, кто знает, как его звали, о чем идет речь? Это было очень, очень давно. Вот он захотел построить башню. Мало этого, он взял тот же материал, из которого был создан человек, глину. И вот он строил эту глиняную башню. Чем закончилась история, вы все хорошо знаете. После этого человечество стало говорить на разных языках. Вообще вдумайтесь. Вдумайтесь, почему со времен Вавилонской башни, и, кстати, кто строил Вавилонскую башню, вы знаете, как имя? Имя. Кто строил Вавилонскую башню? Ну, сейчас кто-нибудь пришлет.
Ты знаешь, я не строил. Ведь с этого момента люди стали говорить на разных языках. А что это обозначает в переводе, скажем так, с религиозного на человеческий язык? Это обозначает, что люди стали разные. Это обозначает, что любая попытка использовать их как кирпичики для построения здания собственного эгоизма обречена на провал. Люди разные. Если они говорят на разных языках, то значит у них разная ментальность. Потому что язык — отражение ментальности. Если у них разная ментальность, в конечном итоге это приводит к тому, что народ выбирает разные религии. А выбирая разные религии, получается там параллельно или последовательно, что у них разные государственные и социальные устройства. И то, что одному кажется замечательно, принципиально важным и там, пределом мечтания, и так и должно быть, для другого вообще не является ценностью. То, что там, набор абсолютно незыблемых ценностей для японского самурая не имеет ничего общего к тому, что является набором ценностей для африканского бушмена. Это не хорошо и не плохо. Они не лучше и не хуже, они просто разные. Но задать себе вопросом, почему так получилось, что каждый раз американцы говорили: вау, это круто, сейчас будет демократия. Притом это же в какой момент началось, когда афроамериканцы решили построить новое независимое демократическое государство, да, и назвать его Либерия. И отправили бывших рабов туда, и ни черта не вышло. Землю скупили, в Африку приехали. Не получилось. Почему? Тяжелейшая тема. Но признать то, что люди разные, и что у них все разное, вот это очень сложно. Это очень и очень сложно. Боль для всех людей одинаковая, но реакция на нее от нее разная. Слушайте, ясно, что микробы, я вам скажу так, лобковый вождь не разбирает религии, но мы же говорим не о лобковывших, мы говорим же о людях. Вот люди как раз разбирают. И то, что для одних кажется... вы можете представить, что мусульманский мир пошел умирать за высокую ценность гомосексуальных браков? Ахинея, бред. Так ведь? Вы можете представить, чтобы Барак Обама начал говорить, что такое демократия, как это здорово, как это круто, а их слушают мусульмане, говорят: вообще, ты о чем? А где твоя речь, Бог? Их слушают православные, говорят: минуточку, а вы о чем? И когда на полном серьезе светский, замечательный Иран при шахе вдруг говорит: хватит, хотим аятоллу Хамини, то что дальше происходит? Притом, посмотрите, Великий Рим же все это показал, ведь все это было. Когда маятник очнулся от колоссального распутства, разгула, от сожжения Рима и наслаждения стихами, да, то есть эти нероновские, качнулся к Риму христианскому, к аскезе, потом к расколу, а потом германский император, и вообще покатилось. А ведь казалось, что мы диктуем всему миру, и весь мир — это провинция Рима. Это все очень напоминает день сегодняшний. Ничто не проходит так быстро, как могущество, в которое ты поверил. Вот казалось бы, насколько могущественная великая страна Соединенных Штатов Америки. Могущественная, да, великая, да. Несколько непонятно кого. Оказывается, на территории штатов проходит обучение, захватывают самолеты и устраивают теракт, и никакие выдающиеся, знаменитые, колоссальные, гигантские, с безумным финансированием спецслужбы ни черта не могут сделать. Ни черта. Мир совсем другой. Он вообще другой. И в этом разница двух подходов. Обама говорит, что мир — это то, как видим его мы. Если люди хотят одного и того же, и мы определяем этим людям, что мы светоч того, что хотят люди. Мы знаем за людей, что они хотят. Мы знаем, в какой стране сидит тиран, а в какой это не тиран. И нам это известно лучше, чем кому-нибудь еще. Мы определяем, свой или чужой. Вот мы говорим, в Бахрейне свои, поэтому им можно убивать демонстрантов, там демонстранты плохие. А в Сирии чужие, поэтому им нельзя. Мы определяем, что в России там, права геев нарушаются. А в Саудовской Аравии, где с геями вытворяют такое, что мама не горюй, мы говорить не будем. Почему? Они стратегический партнер.
Но это как получается? Мы говорим, вот, вы поддерживаете банды сепаратистов на Украине. Мы спрашиваем, доказательства есть? А когда мы тут же говорим, минуточку, ну ваши друзья Катар, Саудовская Аравия, Турция впрямую поддерживают исламское государство, с которым они же в вашей коалиции якобы воюют. Что делать будем? Что делать будем? Молчание было ответом. Мелодия там другая. Бредятина. Бредятина. Ай. У нас целое соревнование. Возможно, башню строили древние укры. Конечно. Башню строил потомок Симы, Эвер и его сыновья. Интересно, а как мог строить башню потомок Сима? Хорошо мог строить башню потомок Сима. Но был ли он потомком Сима? Был ли это Эвер? Мы обязательно узнаем. Или это был Навуходоносор? Или это был Нимрод, потомок Ноя? Кто же это был? Или это был сам Сим? Это у нас все приходит сообщение. Ась? Спрашивают, где Жириновский? Вы знаете, Владимир Владимирович предупреждал, что 2 недели его не будет. Его просто физически не было, поэтому знали и не имели возможности пригласить Владимира Владимировича. Конечно, если бы он был в зоне достижимости, он обязательно был бы в эфире. И бесспорно был бы украшением любого эфира. Дмитрий Сварщик, смотрю я на Обаму и в зеркало на себя и понимаю, мы разные. Ну, конечно, разные. Владимир, объясните, пожалуйста, какое значение имеет речь президента, какие последствия может она иметь, есть ли шанс, что мировые лидеры прислушаются? Федор из Питера. Да нет, конечно. Ну, что они прислушаются? Слушайте, они могут быть даже внутренне согласны, но они настолько зависимы. Ну, не работает это так, не работает. Сейчас у нас новости, а после них мы продолжим. Доброе утро, друзья. Ну так кто построил башню? Башню построил потомок Хама. Звали его Нимрода. Ну, этот ответ один из... Был. Или Немрод. Ну, это, в общем, это в переводе с древнееврейского и обозначает буквально восстанием. То есть считается, что он был воитель, охотник, сын Куша и внук Хама. Упоминается в Писании как сильный зверолов перед Господом. Но важно, что в различных легендах акцентируется образ Немрода как тирана и богоборца. И считается, что вот он решил построить Вавилонскую башню крайней жестокостью и идолопоклонством. Соперничал с Богом. Вот и задайте себе этот вопрос. Ну, задайте себе вопрос. Ничего не напоминает? Сильную какую вы аналогию провели? А в Священном Писании вообще это же не про то, что было, а про то, что здесь и сейчас. Вот то, что очень многие не понимают. Религия вообще это не про то, что было. Это постоянно развивающийся вот план событий здесь и сейчас. Просто надо уметь это понимать и видеть. Ну и совершенно не обязательно атеистам придерживаться этого взгляда. Это всего лишь одна из версий. Можно не приглашать гостя на телевизионной передаче. Скользкий, смугленый тип. Ирина из Новосибирска. А я считаю, что это некорректно. Я считаю, что Леонида, его точка зрения, она, может, нам не нравится, но мы, в отличие от Украины, не боимся другой точки зрения. И с радостью я предоставляю возможность людям ее высказывать. Зачем вы кривляетесь в эфире? Некрасиво, недостойно Всероссийского радио. Аня, где я кривляюсь в эфире? Ну, мало ли, что людям кажется. Вообще же. Послушайте, если вам надо слушать пионерскую зорьку, переключитесь на другую радиостанцию. Демократию внедряет тирания. А так было всегда. Вы задайте себе вообще вопрос, откуда появилась демократия. Ведь демократия возникла гораздо позже, и демократия как устройство, хотя об этом много говорят, но ведь она возникла как игра тирана. Вот как игра ума тирана возникла.
Ну, если посмотреть историю возникновения демократии в Древней Греции, так случилось. И насаждалась демократия очень часто абсолютно методами тирании. Ну, нормально. Ну, это так. Кто хочет, всегда прочитает в Википедии все, что на эту тему сказано. А вообще по демократии стали понимать, каждая страна что-то свое. Да, и у всех демократия. У Советского Союза была колоссальная демократия. Так? У всех была своя демократия. Вот кого не плюнь, всюду демократия. Такой термин, за которым в последнее время особо уже ничего не стоит. Поэтому какое-то момент времени придется его изживать. Очень забавно пишет Сергей, сказать, правильно, без жирика, ты пиплу, который хавает твое пойло, неинтересно, с ним близнецы, оба шизоиды, реальные психозы. Сергей, во-первых, пойло невозможно хавать. Затем вы не понимаете значение слова шизоид и реальные психозы. И, Сергей, я вам советую принять таблетки. Потому что, когда человек болен, ему не надо присылать сообщения в эфир. Кстати, эта башня, следует мифу дословно, не была достроена. Естественно, она была разрушена Богом. Сообщение в новостях о Васильеве как-то резко обесценивает речь нашего президента. Это не оптимистично, но, Михаил. Слушайте, вы знаете, вы меня достали этими сообщениями о Васильевой. Ну и чего? Вот и чего о Васильевой? Вот как это обесценивает международную позицию Путина? Вы вообще так говорите о Васильевой, как будто вы хоть что-то знаете об этом деле. Вот вам необходимо, чтобы ее разорвали в клочья, да. Я все понимаю. Действительно, пиаровски это дело было колоссально раскручено. И каждый теперь понимает. И мне не нравится, как это было сделано, но ей хотя бы дали срок. Ее хотя бы признали виновной. Да, система несовершенная. Согласен. Да, это очень плохо. Согласен. Но меня больше волнует другое. Вот следствие было проведено. А где бабки, которые были якобы уведены Васильевой? Где след этих денег? И я буду по всем делам, которые задать простой и ясный вопрос. Где деньги? Васильева подрывает. Чем Васильева подрывает? Так же, как мне сейчас говорят, сделайте передачу о том, что вот Турчак, покушение на Кашина. С радостью материал хоть какой-нибудь дайте. Не слухи и бредни. Напомню вам, что Кашин уже кого только не обвинял в покушении на себя. Просто всех. Притом мне нравится, Кашин говорит, а почему его я не приглашаю к себе в эфир? Кашин, а ты читал всю ту мерзость и гадость, которую ты обо мне писал и говорил? Нет, я понимаю, что после этого я должен все равно пригласить тебя на эфир. Почему? Кому ты интересен? Если будут доказательства того, что Турчак заказал избиение гражданина, мне наплевать. Кашин это, Малашин, Фигашин, Простоквашин, никакой роли не играет. Если заказано это преступление, то человек, занимающий сейчас должность губернатора, должен предстать перед судом и понести наказание, не такое, как Василий, надеюсь, гораздо более жестокое. Вот тут госпожа Винокурова говорит, что на нее набросились пистолетом, и так как после этого нападавшего отпустили, то поэтому власть в Караганде, лично Путин, наверное, я понимаю, что ниже уровня не бывает, показывает, что на журналистов можно нападать с пистолетом. Я что-то не читал материалов ни Бароновой, ни Винокурова на гибель Олеси Бузины. Я, наверное, не заметил. Я понимаю, что это не Россия, поэтому наплевать. Я что-то не заметил, хотя напомню, как Ходорковский радостно прилетал на Украину и что он там нес. Я что-то не заметил, чтобы делу Петухова, Баронова помогала. Нет, она похихикала над вдовой Петухова, как всегда делала вид, что, конечно, ее наниматель ни при чем. И, кстати, деньги вот сейчас на залог в Костроме внесла госпожа Баронова. А она кто? Она работает на Ходорковскую. В каком качестве? Она кто? Секретарша. Курьер по перевозу денег. Она работает на гражданина, проживающего постоянно за пределами нашей Родины. Осужденного и отпущенного условно-досрочно. Она перевозит на себе какие-то деньги, выясняется, что непонятно, теперь она вносит 1 миллион. А это откуда у нее деньги?
Ей просто физически дали. Вот в квитанции написано, она их перевела. А как она их получила? Вот какой путь этих денег? У него какая-то зарплата, это ее личные деньги. И она пишет, нет, это Ходорковский ей дал денег. А как он ей дал денег, он за границей? Переслал на карточку? То есть это ее доход? Она заплатила с него налог? Это дарение? Это что? Это ее зарплата, есть трудовой договор. Это все о чем? Но вот это мы, либералы, нам все можно, достало нереально. Поэтому важно ли довести дело Турчака и всех, кто имеет отношение? Бесспорно. Но для этого нарушать процедуру проведения следствия невозможно. В чем главная претензия у меня к генералу Маркину и всему Следственному комитету? С первого момента расследования дела Сердюкова и Васильевой они нарушили все возможные правила. Они пустили камеры во время проведения следственных действий, правильно? Они всем это стали показывать, они стали рассказывать, и обернулось к чем? Пшиком. Потому что где сворованные деньги? А правда ли о Васильеву и Сердюкову? Ни в коей мере. Просто хочу понять, где сворованные деньги. Они были сворованы или нет? Качество следствия. Больше всего я боюсь, что сейчас мы опять народу расскажем про мафию и банду Гайзера, мы расскажем народу про Хорошавина, мы расскажем народу про Реймера, и закончится все пшиком. Будут дважды условные, трижды условные, четырежды условные. 3 дня, может быть, она, не он в колонии, и снова на свободе. Не знаю. Просто не знаю. Но в консерватории очевидно, что-то работает не так. В системе отношений между Следственным комитетом и прокуратурой, между прокуратурой и судом, между возможностью обжаловать решение Следственным комитетом, ясно, что в этой системе где-то базовый сбой. И все громкие заявления, которые себе позволяет генерал Бастрыкин, они замечательны, но они не являются юридическим обоснованием для предоставления этого в суд. И не являются доказательством вины. Потому что только суд может вынести решение. И когда мне говорят, вот посмотрите, что происходит внутри следствия, потому что так сказал Кашин или кто-то еще, то напомню, что по мнению Кашина уже давным-давно должен был бы быть расстрелян кто? Якименко, которого он обвинял. А потом, спустя много лет, после того, как он поливал Якименко дерьмом, он сказал, ой, я ошибся. Но космонавт хренов. То есть годами, знаешь, так, слой за слоем дерется, говорит, ой, ошибся. Ну, со всеми да бывает, правда? Неправда. Есть понятие цены слова. То, что у нас в стране, вежливо говоря, бешеные проблемы, да. Как вам результат выборов в Иркутской области? Вы знакомы с Левченко? Местность у вас на передаче был. Было бы интересно услышать именно вас. Свяжу Леонид Павлович, Иркутск. Вы знаете, вообще не интересно. Не интересно мне услышать Левченко и не интересно мне услышать на эту тему Мизинцева. Мне было интересно услышать избирателей. А избиратели сказали, победил коммунист. Почему? Сразу после новостей. Иркутск – феноменально интересные выборы. Во-первых, потому что исполняющий обязанности решил ничего не делать. Вообще. Не участвовать в дебатах, не ходить на телевидение, не делать ничего, мол, само прокатит. Не прокатило. Это показывает, что народ деятельность власти воспринимает как то, что это ее обязательно. Не бывает народ благодарный власти за то, что она делает. Надо все равно уходить обязательно, правильно? Ты назначен, чтобы что-то делать позитивное. С какой пьяной радости ты должен за это говорить спасибо? Ты обязан. И вот это самый важный вопрос. Вот, понимаете, главная тема дня – это не Шендерович и Пархоменко, Навальный. Почему я их не приглашаю в эфир? Ну, слушайте, Шендерович и Пархоменко работают на другой радиостанции. Зачем мне раскручивать другую радиостанцию? Зачем? А Навальный сейчас еще всех нациков должен буду в эфир собирать. Мне это не надо. Вот слушал вчера Путина, и сердце ёкало. Смотрел марафон до конца, переживал.
А про снятие ареста с миллионов кахал душ. Михаил, да это разные абсолютно вещи, как вы понять не можете. Вот вы все живете в ощущении, что в стране есть царь. И все решения проходят через царя. Ну, понимаете, что это бред или нет? Вот вы хотя бы чуть-чуть понимаете, как устроена система власти в нашей стране? Именно поэтому рухнула когда-то абсолютистская монархия, потому что не могут все решения проходить через одного человека, просто чисто физически. Всегда есть делегирование. Вот это вам надо понять. И нет ничего более страшного, если вдруг будет вмешиваться лично Путин в решение всех проблем. Это вообще неправильно. Если ты делегировал, то ты этим занимаешься. Вот делегировали правительству. Правительство должно сделать и ответить. Существует разделение властей. Есть судебная система, а занимается этим она. Законы занимаются этим. Если каждое решение... Понимаете, это же шизофрения вот либерастов, которые искренне считают, что лично Путин дает указание какому-то непонятному гражданину с пистолетом в городе Костроме напасть на Баронову и Винокурова. А тут мне еще Винокурова пишет. А вдруг этот человек насмотрелся ваших программ и решил, что надо разобраться с оппозиционным журналистом. Говорит, Баронова и Винокурова. А кто вас вообще в лицо знает? Вы можете представить, вот у нас когда-нибудь показывали вот этих людей в эфире? Ну, надо разочаровать этих. То есть, это, понимаешь, это какой уровень мании величия? То есть, просто бредятина. То, что в стране вообще высокий уровень бандитизма, ну, объективно, высокий, да. Не такой высокий, как в многих других странах, но, к сожалению, есть. И ничего с этим не сделать. Это очень плохо. И вопрос не в том, что двум журналисткам, одна из которых вообще не журналистка, угрожали пистолетом. Вопрос в том, что двум гражданкам России угрожали оружием. Вот это проблема. И этого быть не должно. И должно быть расследовано, независимо от того, журналистки они или нет. Либералы они или консерваторы. Вообще не об этом вопрос. Но это имеет никакого отношения к тому, о чем говорил Путин, и к тому, о чем говорил Обама, и к тому, о чем говорил Си Цзиньпин. А речь идет вообще о будущем мира. Вот у либерастов все сводится к их личному будущему и к поиску теплой квартирки и очередного бабла для распила. А здесь мы с вами стоим на пороге крупнейшей войны. То есть после Второй мировой войны, такой вот просто, вот сейчас же о чем все говорят, не случайно сравнение Путина с антигитлеровской коалицией, необходимо создать коалицию по тому же принципу. Потому что это вот то, что сейчас будет, и об этом давным-давно говорил Евгений Янович Сатановский. Это как Вторая мировая война, но в том регионе. Здесь же, несмотря на тихоокеанские, азиатские, что одно и то же, африканские театры военных действий во время Второй мировой войны, все-таки основные были европейские баталии, да? Вот здесь основные будут азиатские баталии. Но вы посмотрите, там уже сейчас все полыхает. Полыхает Йемен. Полыхает Ирак, полыхает Сирия, совсем рядом Иордания, совсем рядом Турция, совсем рядом Саудовская Аравия. То есть, вы хоть понимаете, что это будет? Вот это полыхает Афган, перекинется на нашу Среднюю Азию, ну, нашу бывшую, имеется в виду, Среднюю Азию. Вы понимаете, что это вот огонь, который выжирает суннитов, ведь идет распространение же внутри суннитов, исламского государства. Посмотрите, уже в Африке, да, там Ливия и все прочее, они же уже давно там. Нигерийские террористы, они же давно там. А Обама начинает говорить, надо убрать Асада. Ну, уберешь ты Асада, ну какая разница, что ты за счет этого получишь? Что у тебя не будет сирийской армии? Ты потеряешь там несколько сот тысяч человек, которые сейчас сдерживают исламское государство? У тебя будет несколько миллионов уничтоженных, потому что все аллавиты, по их мнению, исламское государство должно быть физически уничтожены. Будет страшный геноцид. Не, ну понятно, это наплевать. Важно для Обамы уничтожить Асада. Он не будет с ним. Да это же... Ну как вообще можно вести разговоры, когда ты говоришь не о принципах, а о фамилиях? Борисовна, согласна? Абсолютно. И в этом два разных подхода. Подход Путина, который говорит, есть страны, как единицы, с суверенитетом надо считаться. Есть народы, которые имеют право выбирать свой образ жизни. Есть Обама, который говорит, нет. Есть эго, и мы определяем
степень развития этого эго, все хотят быть такими, как мы, и мы, исходя из этого, говорим, вот этот президент легитимен, а этот нет. Вот этот может править, а этот не может. Мало этого, никто вообще не говорит, что существует Организация Объединенных Наций, потому что Обама говорит, а если что, мы защитим или ведем свои войска и войска своих союзников. Вау, круто. А зачем вообще тогда Организация Объединенных Наций, Совет Безопасности? Америка говорит, забудьте, мы есть, все, точка. Что говорит Путин? Люди, надо разговаривать. Но вы уже поигрались, вы уже уничтожили государство. Говорят, поток беженцев связан с тем, что злобный Асад. Ты им говоришь, ребята, очнитесь. Какой злобный Асад, когда у вас из количества беженцев, сирийцев-то, вежливо говоря, не основной поток. 0. Понимание 0. Приводишь элементарный довод. Если это злобный Асад, объясните, да, почему хорошая оппозиция не удерживает практически никакой территории и практически никакого населения. Да, два основных игрока, которые удерживают, это Асад и Исламское государство. А затем, а кто такая вот эта демократическая сирийская оппозиция? Аль-Каида? Напомню, что именно боец свободной сирийской армии сожрал сердце убитого сирийского военнослужащего. На камеру. Это что, хорошие парни? Ну да, понятно, после громкой истории в Пентагоне о том, как насиловали мальчиков афганские командиры чуть ли не на американских военных базах, мы во все верим. Путин говорит, люди, очнитесь. Если мы не будем следовать Организации Объединенных Наций, если мы не вынесем на площадку Совбез ООН, то мир, в принципе, скатится в хаос, в войны. Но посмотрите, что вы уже натворили. А ему говорят, да ладно, ваша экономика меньше, чем экономика Испании. Нет, а экономика Советского Союза, напомню, в момент создания ООН была вообще ничтожна. Тогда доминирование Америки было просто непередаваемо. Вот просто нельзя было сравнить. Но приходилось считаться. Потому что был фактор, который ненавидят все либерасты. Оружие. Ну, давайте себе представим. 1935 год. И либералы в российском, советском правительстве говорят, вы понимаете, нам надо накормить людей. Зачем вы вкладываете эти сумасшедшие деньги в войну? Зачем вы начинаете это массовое производство вооружения? Зачем вы вкладываете в военный неокр? Вы понимаете, что это вообще совершенно не нужно? Вы понимаете, что мы должны догнать европейские страны по уровню жизни, что мы колоссально отстаем вообще? Понимаете, о чем? Да? Какие у вас могут быть амбиции? Где бы мы были в 1941 году? Ну, где? Не, ну понятно, Кох бы командовал концлагерем, а вот те, которых с национальностью не очень. Вот куда делись бы славяне? И про евреев понятно, там, евреи, цыгане можно не говорить. Но и славянам судьба-то была уготована не ахти. Сейчас нам говорят, прекратите вкладывать деньги, мы не можем себе позволить военный бюджет. Серьезно? Понятно. А то, что все 90-е годы мы ни черта не вкладывали, это нормально? Ну нет, кое-что вкладывали благодаря Андрею Афанасьевичу Кокошину, какие-то потоки направляли, но это несравнимо с тем, что процентом отношения, тем, что вкладывали все время те же американцы. Вот важно догнать по уровню жизни. Очень важно. Только кто вам даст догнать по уровню жизни? Как только вы становитесь реально самостоятельными, вам вдруг, то, о чем сказал Путин, вдруг все забывают о тех принципах, которые декларировали. О свободной торговле, о свободном движении капитала. Все забывают сразу. И используют совершенно нагло военное могущество для решения своих, в том числе, экономических задач. И мало этого, если у тебя нет мощной армии, с тобой не говорят, тебя не видят, тебя презирают. Ты кто? Малое региональное государство мелкое, да, экономика, а тут вдруг опаньки! Танки, самолеты оказываются каким-то образом. И главное, вы вообще понимаете, что это обозначает, что эти танки и самолеты там оказались? Американцы тут же показывают видео. Слушайте, ребят, вот трагедия Боинга. Американцы, где ваши космические спутники? Вы же обещали. Вот,
Это же зона наблюдения американских военных спутников. Вы сейчас четко показываете, так что видно самолеты, технику. А где же снимки с Украины? Вы приводите какие-то снимки смехотворные, да? Ну что случилось? Вот здесь только появились танки и самолеты, сразу здесь доказательства. А что с Украиной не так? Что с Новороссией так не получается? А кто реально сбил Боинг? Ну где снимки? Мы покажем, когда будет дело. Серьезно? То есть здесь показали тут, вот в момент, а здесь надо дожидаться. Ну как-то не складывается. Поэтому и доверия нет. Поэтому понимание, что если у тебя нет мощной армии, то у тебя нет суверенитета. А если у тебя нет суверенитета, то с тобой сначала играются, как собачка, как с щеночком так поглаживают, а потом выясняется, что ты чау-чау, и тебя несут уже на обед. Поэтому давайте не будем наивными. Новости.